То есть нас не интересовал Он как Господь до э, начала полномасштабной войны. Ну как? Я, я имею в виду, большинство людей не сильно интересовались Богом как Господом, как правителем своим верховным, да, властелином, владыкой, царем. Зато, когда начались проблемы, многие люди ему выписывают, они предъявляют ему претензии, что ты как бы нас не спасаешь, не избавляешь. Ты же добрый, ты должен нас спасать и избавлять. Но в каком-то смысле. Да, мы понимаем, что Он прежде всего Господь, а также в Евангелиях Он фигурирует как учитель. Это очень важно. Является ли Христос моим личным учителем? Почему это так? Потому что мы все только что принимали эти видимые знаки, которые говорят нам о Божьей благодати, говорят об искуплении, говорят о том, что мы не можем сюда ничего добавить, что это совершено Господом Иисусом Христом, и в этом наше очищение. Это правда, друзья мои. Но при этом может возникнуть такая идея, что раз я ничего не могу к этому добавить, значит заповеди Иисуса Христа не нужны, учение Иисуса Христа не нужно, и поэтому размышлять, является ли Иисус моим учителем, зачем он Спаситель мой, он на кресте умер, совершил искупление, чего он будет моим учителем. Он там просто учил евреев, там, типа закона какого-то. Мы же не законом спасаемся, мы же по благодати спасаемся. А, но то есть мы видим, что само слово ученики подразумевает учителя. И первые христиане, я повторюсь, назывались ученики. Это означает, что ученики, вот, ну, отвечая на вопрос, кто такие ученики, это те, которые следуют за учителем. Это те, которые учатся у учителя. Но ну, это логично, да, то есть если есть ученики, значит, должен быть учитель. Чему хочет нас научить учитель Иисус? Хочу ли я учиться у него сегодня? Я хочу прощения, я хочу очищения от греха, я хочу спасения души, но хочу ли я учиться конкретно у Иисуса? Ученик, по идее, отвечая на вопрос, кто такой ученик, ученик берет пример с учителя, он подражает ему, он учится у учителя. Учитель, вот просто если размышлять об этих терминах, вот у нас многие сестры в школе работали учителями, что учитель делает, да, он учит, да, чтобы, как Иисус говорит, что, чтобы ученик стал как он, да, то есть как учитель как э, чему-то надо научить какой-то науке, какой-то профессии, какой-то специальности, какой-то там элементарной грамматики, может быть базовым вещам и ученик в каком-то смысле, если это как подмастерье или еще где-то уже больше в профессиях, он берет пример с учителем он подражает ему. и хочет ли Иисус чтобы я старался поступать как он поступал. Друзья надо ответить на этот вопрос вот просто чтобы каждый его лично задал. Хочет ли Иисус, чтобы лично вы в своей жизни брали с Него пример и поступали так, как Он поступал, как написано в Евангелиях. Хочет или нет? Но ну, Он просто нас спас на кресте, искупил нас, мы не можем делами спасаться, это не нужно. И ну, там многие говорят, ну это Иисус, Он там с себя жил там, во время э, Нового Завета, в то время это, у него был особый путь свой. Он так поступал, потому что это его был выбор. У него была своя миссия, свое призвание. А мне не обязательно сегодня брать пример с Иисуса. Некоторые так говорят. Но смотрите, что написано, да? То есть Иоанн пишет, 1 Иоанна 2.6. Кто говорит, что пребывает в Нем, тот должен поступать так, как Он поступал. То есть это буквально, этот текст, я не знаю, он, он настолько важный. Тут, по сути, все просто раскрывается. Мы понимаем, что спасение – это пребывать во Христе, в церкви, в его теле. Он пребывает в нас, мы пребываем в нем. Об этом Иоанн много пишет. Он лоза, и веточки. Да, кто? Надо пребывать в нем пребывать в Слове Его, Его Слово в нас пребывать, все. Вот это пребывание, идея очень важна. А потом Иоанн в послании пишет, кто говорит, что пребывает в нем, что значит пребывать в нем? Это стараться брать с него пример, должен поступать так, как он поступал. Я понимаю, что это сложно. Мы сейчас об этом затронем. Вопрос не в том, могу ли я полностью идеально поступать так, как он. Вопрос в том, понимаю ли я, что это подразумевается от меня. Что Он есть модель моего поведения. Что, когда люди говорят, знаете, вот это избитый пример, но как бы поступил Иисус, да, задается вопрос. Человек, ну, не знаешь, как поступать, поступай правильно. У тебя там сегодня там есть разные моменты по поводу того, как себя вести во время войны, посмотри на Иисуса. Посмотри, как Он поступал. Очень много да, такого где-то переосмысления, и порой, знаете, оно как будто надо переоткрывать для себя какие-то тексты. А Иисус говорит, допустим, в Евангелии от Матфея, «Придите ко мне все труждающиеся, обремененные». Да, и как он говорит там? «Научитесь от меня, научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. Найдете покой душам вашим». Да? То есть он там конкретно говорит учиться, от него к родости, смирению, смотреть на него, как он отвечал, как он действовал, что он делал, как он любил людей, как он прощал людей. Привели к нему женщину, взятую в прелюбодеянии по закону, ну по закону же надо вломить, ну по закону же. А он говорит, кто из вас без греха? Пусть первый бросит от нее камень. Разошлись все. И он говорит, женщина, где обвинители твои? Никого не осталось. Он говорит, я не осуждаю тебя, иди впредь не греши. Что это такое? Это милость Божия, это милость, неописуемо, но при этом вот так красивая милость, благодаря которой и мы все можем в это Царство Божие войти. Кто из нас без греха? Кто без греха из нас? Кто? Ну, как шум и камнями, да, то есть кого-то, да, по закону, конечно же, но если сами нуждаемся в милости Божией. Понятное дело, что это не значит, что Бог всегда закрывает глаза на разные грехи. Нет, ну, Бог может как бы да и наказывать и это его дело, но нужно понимать его как бы да вот эту благодатность, его милость, его сердце. И он учитель, и он учит нас этим вещам. Казалось бы, так просто, мы так много говорим о благодати, о кресте. Это все важно, это то, чем мы спасены. Но вопрос в том, что означает быть спасенным теперь. Что означает быть спасенным учеником Христа и как жить в этом мире? Смотрите, мы разговаривали, кто тут водители? Есть у нас некоторые жена, жена моя хочет сдать на права, помолитесь за нее. Сейчас сложно так сдать на права. Наташа там не может тоже, Алена, Димина там ну, новые там разные правила. Но мы размышляли об этом с друзьями. Смотрите, это очень важный момент. Правила дорожного движения, ПДД. Скажите, пожалуйста, вот кто водитель, или, ну, то есть можно ли постоянно, абсолютно полностью исполнять ПДД? Я помню, один человек реально, он уверовал, потом он упал, от церкви его отлучили, а потом, знаете, вот у него были такие проблески, а я уже тогда, получается, уверовал, и он как бы вернулся в церковь. То есть он был в мир, отступал от Бога. И когда он вернулся на небольшой промежуток, сейчас он опять, к сожалению, ушел, и вот знаете, у него такая -то святость, вот, и, и мы, у меня тогда Жигули было, мы ехали, и я там что-то аккуратненько где-то, не помню, там то ли на мигающий, не заметил светофор, не успел остановиться. Он говорит, ты что, ты там сделал грех? Я говорю, да, ну как бы, это, это, ну, я понимаю, но просто очень сложно полностью вот, исполнить. Он говорит, нет, это возможно, полностью, всегда ездит на машине и ни разу не нарушит, ни разу никогда. И я понимаю, ну это, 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 это апогей, как бы фарисейства и законничества, потому что любой водитель скажет тебе, как бы ты ни хотел, как бы ты ни старался, ты погрешим, ты по случайности, там не заметил, там пешеход поставил ногу все, ты его не успел остановиться, ты уже нарушил, там мигающий, там не заметил знак, там еще что-то. Там... То есть, другими словами, как бы ты ни хотел, какой бы ты ни был порядочный, какой бы ты ни был честный, хороший водитель, ты не застрахован от того, чтобы где-то ну, случайно не нарушить. И поэтому, конечно же, невозможно, даже самый лучший водитель не застрахован от случайного нарушения. Но встает второй вопрос. Нужно ли тогда водителю отказаться от соблюдения ПДД, ну, правил дорожного движения, если он все равно не может идеально исполнять все правила? Ну, раз я не могу исполнять постоянно абсолютно все правила, значит, они, по сути, не нужны. Но это тоже, как бы, мы понимаем, что нет, без этих правил на дороге начнется полный хаос. Страшный хаос начнется на дороге. Да иди, да То есть... Ну, да. да, а я не только в Индии, я а был в некоторых странах чуть-чуть поближе к нам, в Азии в средней, и там 10 лет назад там тоже муравейник, ты, ты приезжаешь, там столица получается, я не буду называть какие, чтобы никого не обидеть, и там вот так все ездят, и тоже все, и оно, ну, было для меня это был культурный шок, то есть я как бы у нас в Одессе, у нас очень хорошо люди ездят на самом деле относительно. Но к чему я веду? Другими словами, вот точно так же мы можем посмотреть на... Мы иногда неправильно смотрим на заповеди Христа, которому учат. То есть мы подходим через призму средства для получения спасения. А, то есть получается так, что раз я не могу спастись этими добрыми делами, то значит они вообще не нужны. Они теряют смысл. То есть я как будто бы отношусь к учению Иисуса Христа, к его заповедям через призму того, могу ли я заработать через это спасение или нет. А, ну раз я спасаюсь благодатью, жертву Иисуса Христа, значит, там мне 300 лет не надо вот это стараться, э, быть похожим на Иисуса Христа и поступать так, как Он поступал. Но это неправильно. То есть это этика Царства Божия. Это нужно понимать, что э, Иисус, говоря, вот, э, показывает на проповедь, Он показывает ну, вот, э, нам эти стандарты, на которые нам надо равняться. И вот ситуативная этика, знаете, это когда... Ты э, вот в определенных моментах, ты понимаешь, как надо поступить правильно. Это не значит, что ты всегда так поступишь. Но ты знаешь, я вчера, друзья мои, я каялся. Мы подъехали на обжору, и я менял деньги, были дети в машине, получается, жена. И я поменял, ну, э, там, какую-то там сумму небольшую в обменном пункте. Но эти деньги она мне дала, и он, их, получается выглядит это как целая пачка, знаете, когда. И я боковым зрением смотрю, ко мне идет человек, и у меня сразу мысль, что он хочет украсть, ну вырвать ну просто, знаете, живем в такое время, военное, как бы и телефон могут выхватить из рук деньги возле обменника, знаешь. А я еще стал, как Вася, что-то стал считать а там их мелкими дали купюрами, и, ну как целая пачка с этим чеком и ну как бы я вот как-то неуверенно себя повел. А это как такой пример для для а -а -а. людей, которые э, так работают, это пример, что о, это Вася, надо сейчас с него что-то взять. И идет человек боковым зрением, и я прямо как будто почувствовал напрягся, я эти деньги опа себе ложу в кошелек, сажусь, окно у меня открыто, и он идет ко мне, и все. И я сразу же как бы этот, готово. Этот, забрала, там все дела. Я говорю: даже не подходи. И этот, и, да, я ему говорю, даже не подходи, а он, оказывается, не хотел меня ограбить, а хотел попросить денег просто. Ну, как, он выпивший был молодой, но уже такой где-то э, ну, сложной жизнью побитый. И он хотел, ну, попросить денег. Ну вот он ходил, потом я видел по машинам, везде просил. А, но я ему как бы ответил очень так резко, говорю, слушай, я говорю, даже не подходи сюда, и я говорю, отойди от машины. Я говорю, у меня тут жена и дети, говорю, давай, чтобы я не выходил из машины, все. И он говорит, а да, все, а он так заглянул еще, увидел живых детей и ушел. И я этот, отъезжаю от машины, думаю, слушай, пастор церкви, жена, двое детей сзади, сзади наклейка веры в Господа Иисуса Христа на машине. И поехал. Я ехал, каялся, в общем, думаю, слушай, просто, ну, ну просто, ну думаю, Дима, Вчеренко, никогда бы так не поступил. Дима, там, ну. Ехал, молился и каялся, чтобы Бог как-то послал этому человеку. Я даже больше скажу, я дошел до того, что Юли говорю, что ну, на месте этого человека мог бы быть я. Потому что я прям увидел в нем себя. Он приблизительно моего возраста. И тот образ жизни, который я вел, он ничем не отличается от этого. Я, я правда, на, на, на этом, у обменника ни у кого деньги не просил но я Юли сказал, что в принципе, ну, я от этого был не застрахован. Если бы я не покаялся, не уверовал, я бы мог быть на его месте. И чтобы вот так подошел я к пастору, будучи грешником, а мне пастор сказал: иди отсюда, знаешь, от машины. Даже не подходи, как бы. И я думаю вообще, какое-то, ну это к чему я веду, друзья мои. Я не всегда могу исполнить нагорную проповедь, но это ориентир, который меня обличает ситуациях, ситуативная этика, в конкретных ситуациях, как правильно поступить. И я знаю, как правильно было поступить вчера с этим человеком. Не так. Не так, как я вам сказал, он изло, из, сокрушенный жизнью, изломанный, просит эти деньги себе там на, на этот алкоголь, еще на что-то. Ему о Христе надо было сказать. Вот, вот, вот эта ситуативная этика. Вот что. И что теперь? А, ну раз я не могу исполнять, значит и не надо. Надо. Мне надо. Вам, если не надо, но ну это ваш выбор. Да, мы спасены уже по благодати, мы спасены, вот мы искуплены, но я хочу поступать так, как Христос, как Он учит, я хочу быть Его учеником, я хочу учиться у Него. Смотрите, интересный момент такой, я когда-то в одной песне услышал, человек это сказал так, Он назвал эту заповедь возлюби ближнего, Он назвал это так возлюби встречного, жить в любви к встречному. И для меня вот, казалось бы, такая маленькая деталь, она ну, вот, помогла мне по-другому взглянуть на эту заповедь. Знаете, это говорят, легко любить весь мир, тяжело любить соседа. И вот возлюби ближнего. Ближнее – это что-то такое безликое. Это что-то такое широкое, обобщенное. Ближнего. А кто мой ближний? Фарисей спрашивал, кто мой ближний, или еще что-то. А Иисус на, в ответ на вопрос, кто мой ближний, рассказал притчу о добром саморенении. А в чем там был момент, что… Ехал добрый самарянин, а может он и не добрый, а может он просто бизнесмен, и он ехал по своим делам, но встретил человека на дороге и не прошел мимо. И не прошел мимо. Вот этот момент, чего хочет Господь от нас, какой этики, по каким ценностям царства жить. В любви к встречному Бог иногда посылает нам на жизненном пути каких-то людей. Либо нас посылают к этим людям, либо этих людей к нам, и мы встречаемся с людьми. Способны ли мы проявить ситуативно этику царства с нагорной проповеди какому-то встречному в какой-то частной ситуации? Возможно, добрый самарянин первый раз в жизни это сделал. Вы поним... серьезно, вы понимаете? Возможно, первый раз он это сделал тогда. И Божья благодать наполнила его. И ангелы в душе запели, как красиво, как правильно поступить, не пройти мимо. А возможно, левит и священник тоже в первый раз пробежали мимо. И не были они такими злыми, спешили на служение, на спевку спешили. Куда-то еще спешили, вовремя что надо начать в 10 утра служение. то есть, ну, Получается, мы можем наделить какими-то качествами доброго самолянина и плохими качествами священника и левита. А нужно понимать, это ситуации, и они разные бывают. И как поступать правильно? Не знаем, как поступать, надо поступать правильно. Есть ориентир, есть прекрасное учение Христа. Вы знаете, вот эта идея когда-то уже слышал в разных вариантах. Это, это история, что вот после шторма выбросили на берег морские звезды, и девочка шла и собирала звезды и кидала в океан назад, чтобы они не погибли. И шел какой-то человек и говорит девочка, зачем ты это делаешь? Ты же все равно не сможешь спасти все эти звезды. Говорит, это не важно. И она подняла как бы еще одну звезду и говорит для этой важно и бросила ее в воду, бросила ее. Да, то есть получается, что да, мы не можем как бы исполнить всю нагорную проповедь, и и, и к этому нас не призывает, тем более спасаться с помощью исполнения нагорной проповеди. Но каждый раз в конкретной ситуации, встреч встречным, когда мы поступаем так, как написано в, на, в нагорной проповеди, это может быть важно для того конкретного человека, потому что мы в этот момент являемся светом и солью, и Бог нас использует как инструмент. И Бог может делать вообще то, что мы даже до конца не осознаем. И делать нечто прекрасное. И расширяется его царство. Я повторюсь, это не значит, что человек способен полностью, постоянно исполнять всю Нагорную проповедь. Нет. Здесь у меня не получилось это, это, а это получилось. Господи, слава тебе. А потом, о, тут получилось, а это опять что-то не вышло. Но я вот и тут, я стараюсь. А если посмотреть на детей, да, пример с возрастанием детей, то мы же понимаем, что они же стараются что-то делать. Вот у нас сейчас дети дома у нас постоянно этот хаос, потому что они смотрят там, они готовят любят. Вот готовить. И они, когда начинают готовить, там все, хавайся. Они сначала они играли в готовку, а теперь они используют реальные продукты. И они, а то мало что они используют реальные продукты. Они хотят накормить потом этими продуктами. Они же когда-то делают, говорят, папа, попробуй, все, и ты ну да. да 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 и когда они готовят там вся кухня просто в этом всем. но что они делают? они подражают, они видят кого маму видят на кухне мама постоянно что-то делает и они делают я, я помню когда цинканул этот момент думаю слушай а, кого... а меня нигде видят на кухне меня нет и я этот с телефона книги бумажные я стал больше читать дома. И, и вот чтобы они запоминали меня с книгой, с бумажной, не с телефоном. Когда в телефоне читаешь, они не видят, Они кажется, что ты просто в, в, в экран с бумажными книгами. И все, и Илюша, уже идем куда-то книгу купить к Он научился читать сам. Они подражают. Они хотят подражать. Понятно, что они как бы это делать неумело но они стараются. И родителям это нравится. Точно так же, когда вот Иисус дает эту нагорную проповедь нам, ученикам а Бог смотрит на нас, как на детей, и что, Он прямо ожидает, что мы сейчас во всей полноте сейчас все исполним? Да нет, конечно же, Он же понимает наши ограниченные возможности, и, и ну и вообще в целом и рост духовный, и все остальное, ну как бы, и это же не для этого дается, но это такие примеры, ориентиры, это прекрасный ориентир, да, то есть на что нам надо ориентироваться, куда мы идем. И вот мы уже заканчиваем, это последние два слайда, перевернутое царство, есть такой термин, мне нравится он. И вот э, один автор, он пишет, характер этого царства удивителен. То есть вот это этика царства, царство, о котором проповедует Иисус на горной проповеди. Заповеди блаженства попирают здравый смысл, утверждая, что Божье благословение почиет на скорбящих, на кротких, на миротворцах и особенно на гонимых. И он подтверждает эту мысль, тут автор пишет, отметим, что потом в 11-12 стихе повторяют и расширяют блаженство гонимым. Да? То есть как важно, то есть Иисус прямо подчеркивает, что вот это блаженные изгнанные за правду. Радуйтесь и веселитесь, да, когда вас гонят за имя мое. Блаженство переворачивает реальность ног на голову. Мы будем дальше идти вот эти так называемые заповеди блаженства, но это не заповеди, это, это критерии благословения благословенный вот это правильно перевести благословенный нищий духом, счастливы нищие духом да? вот что вот какие успешные люди это нищие духом это гонимые за правду это чистые сердцем, это кроткие это миротворцы. вот кто по Божьему в божьей системе ценностей является успешным является счастливым и благословенным. Блаженство переворачивает реальность с ног на голову, да? перевернутое царство. Или, точнее говоря, показывает, что Бог видит наши ценности перевернутыми. Бог по-другому смотрит на этот мир. И Нагорная проповедь, да, вот это последний слайд, да, то есть это призвание общины быть солью и светом миру. И это осуществляется, когда ученики Иисуса воплощают альтернативную божественную реальность через качества, которые говорят блаженство. Которые описаны в Нагорной проповеди. Община Иисусовых учеников должна быть городом, построенным на холме, образцовым полисом, демонстрирующим мирную политику нового божественного порядка. То есть, другими словами, когда я упоминал, что когда я был еще неверующим, я читал эти слова. И вот, вот они, они меня цепляли как вот эта инаковость. Вот, вот это как э то то, то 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 получается потом я этот момент утратил когда бог меня спас освободил меня от наркотиков от алкоголя и у меня хорошая работа появилась и четыре года с 2007 по 2011 я был хорошим прихожанином хорошим членом церкви я работал у меня прям хорошая была зарплата машину ты даже гули купил все приходил я читал книги я начитал очень много книг но я не служил Богу, и я, у меня не было смысла в жизни, я не понимал для чего, что теперь дальше. И у меня уже стали появляться потом искушения на работе, там, на корпоративе, пиво выпить, там еще что-то. Тебя никто не видит, ты молодец, то есть ты вот чего-то достиг, добился. И я помню, как на одном на конференции такой был призыв сильный, это была молодежная конференция, это был призыв как бы к покаянию к верующим людям. И я тогда, меня так накрыло, я стоял и рыдал на балконе в Киеве, короче, в церкви большой. Я даже не смог найти силы, чтобы выйти туда вниз, спуститься, выйти туда на покаяние. Это покаяние произошло у меня там, как, знаете, как есть такие ливни, когда на тебя как из ведра льет, знаете, вот. И я прямо вот стоял там и не мог сделать шага, не мог пошевелиться. Я просто рыдал и понимал, что я, ну, как будто бы... Э, ну вот уверовал, спасся, но живу вообще, иду куда-то, и, и вообще не туда, <laughs> мимо своего предназначения. И вот когда-то как-то Бог напомнил мне об этой инаковости, об этой красоте, об этом учении Христа, о чем Он учит. Да, Евангелие – это искупление, это Его жертва на кресте. Он нас спас, Он нас искупил, но что значит быть искупленным в этом мире? Что значит быть Его учеником? Ученик должен поступать так, как он поступал, стараться, ориентироваться на Иисуса, брать с Него пример, учиться, подражать, поступать так, как он поступал. В этом раскрывается сегодня красота смирения. Почему мы сегодня, знаете, как очень сильно ставятся под сомнение нападки, говорят, что вот христианство для слабаков, это религия слабаков, вот это нам надо это все переиначить, сейчас переосмыслить. Мы там все воины, мы все сильные, все еще что это христианство для слабаков и действительно так много появилось такой риторики и сам начинаешь сомневаться и думаешь, ну что вообще, а как, а где, а, ну и потом понимаю, что вот так, а вот где этот фундамент. Ну в моем лично в моей жизни почему я решил, что смирение является добродетелем. Вот я лично я не знаю, у вас смирение ⁇ это добродетель или нет. Почему я решил вообще, вот, вот, прожив как бы жизнь, будучи в зависимости, в алкоголе, в наркотиках, с чего я взял вообще, что смирение ⁇ это добродетель? Вот люди сегодня ставят под сомнение, говорят, что это слабость, это вообще не то, чему учил Господь. Почему? А я вот понимаю, что так вот, наверное, почему? Потому что в учении Иисуса Христа я вижу, получается, эти ориентиры. Я вижу, что он так поступает, я вижу, что он этому учит, он этому учит, и я понимаю, как правильно. Я... У меня не всегда получается смиренно поступить, не всегда получается красиво, правильно поступить, но я уже говорил вам, друзья, что я никогда в жизни не пожалел, когда у меня получилось смириться, но у меня есть так много сожалений, когда не получилось, когда не смолчал когда не смолчал и начал говорить что-то там еще, там где-то. И вот каждый раз, когда получалось смиряться, я понимал, что это как сверхъестественная Божья благодать. И поэтому, э, ну, в общем, на сегодня, слава Богу, все. И вот тоже столько препятствий, столько этих э, проблем технических. И я понимаю, что, ну вот, я уже заканчиваю, да, то есть это уже, в принципе, конец. Просто для меня это что вот сейчас происходит? Я просто живу в такой картине мира. Я вижу, что постоянно есть определенные нападки, определенные подножки. Вот мы с братьями говорили, да, вот это распознавание этого закулисья, понимание того, что против церкви идет война, и что враг постоянно пытается где-то сбить, пытается где-то нарушить, как-то еще что-то. И вот идея стойкости это когда тебя сбивают, а ты поднимаешься, падать и вставать, падать и вставать, опять и опять и опять. И это таков путь. И этот путь длиной в жизни по-другому не получится. Христианство это не избавление от, от проблем, это, это борьба, это путь сложный, путь тернистый, и, но он радостный. И Я ни, ни за что не хочу променять. Ни за что не хочу променять. В каком-то смысле, если философский это говорит, то я пессимист. Но я христианский пессимист. То есть я верю, что все очень плохо. Но потом будет хорошо. Вернее, с Богом уже хорошо даже когда плохо. Но у меня нет каких-то иллюзий. Я, ну вот этот кризис доверия, если говорить, я его, наверное, пережил еще в момент рождения. Ну то есть как бы не, не хочешь э, разочаровываться, не очаровывайся. можно. Я просто чуть-чуть снижаю ожидания от людей не в том плане, что я плохо к людям отношусь. Я просто понимаю, с чего я взял, что люди что-то мне должны или или почему. Я понимаю. Нет, вот я буду их любить. И не требовать от них ничего. И заново выстраивать отношения или еще что-то, потому что иногда часто вот именно от каких-то завышенных ожиданий или не оправдавшихся ожиданий, часто могут портиться отношения и так далее. Потому что мы где-то не вписываемся в какие-то э, рамки друг друга. Поэтому, друзья мои, слава Богу, за сегодняшний день, за все, пусть Бог благословит. Я знаю, что я человек тоже как бы. С причудами, со своими, как бы, проблемами, э, тараканами в голове. Спасибо, что вы терпите меня. Аминь. Помолимся, давайте.